Любимый праздник – День города в Самаре. В пятницу 6 сентября амфитеатр у склона площади Славы. 18.00 фестиваль «Самара Open Jazz». В субботу 7 сентября с полудня на пешеходной улице Куйбышева фестиваль студентов. В 5 вечера в сквере на площади Куйбышева открытие памятника великому композитору Дмитрию Шостаковичу. В традициях городского проекта «Классика над Волгой» фестиваль «Седьмая симфония» и солисты Большого театра. В воскресенье днем КВН-марафон в Струковском саду. И в 19.00 звездный концерт на площади Куйбышева с участием Димы Билана. В 22.00 праздничный фейерверк.